В рамках празднования Дня России в Славянске-на-Кубани прошел открытый чемпионат по мотокроссу на Кубок главы муниципального образования. В нашем районе этот вид спорта имеет пусть небольшую, но славную историю. В 2001 году в ЮСША Триумф открылось отделение мотокросса. Несмотря на немногочисленный состав, 35 человек, воспитанники этого отделения неоднократно становились победителями и призерами чемпионатов и первенств Краснодарского края. На сегодняшний день сборная команда нашего муниципального образования является пятикратным чемпионом юга России по мотокроссу. Каких высот удалось достичь славянской команде в этот раз, смотрите в следующем материале. Соревнования по мотокроссу на Кубок главы муниципального образования, посвященные Дню России, являются традиционными и проводятся уже в 12-й раз. Как и всегда, здесь собрались спортсмены не только из Славянска на Кубани, но и гости из 9 районов края, а также трех регионов Российской Федерации. Открыл чемпионат глава Славянского района Роман Синеговский. Я вас поздравляю с праздником. Желаю всем успехов, добра и больших побед. С праздником, дорогие друзья! Соревновательной площадкой стало поле Славянской школы мотокросса. За специальными оградами собрались болельщики, которые, несмотря на палящее солнце, пришли поддержать наших спортсменов. Вообще это очень интересное соревнование. Мне нравятся сами мотоциклы, адреналин, скорость. И я занималась мотокроссом одно время. Поэтому мне очень интересно посмотреть на соревнования. Я занимался этим спортом, видом спорта. Он вот, кандидат мастера спорта по мотоболу. Почему мотоцикл? Это мое хобби. Люблю технику. Вот и пришел. Каждый раз прихожу и буду приходить, покуда живу. Спортсмены состязались в шести возрастных группах. Данил Завалиев, один из самых юных участников чемпионата. Мальчику недавно исполнилось шесть лет. Занимается мотоспортом он почти полгода и решил не упускать возможности посоревноваться и показать, чему успел научиться. Этот вид спорта Даниил выбрал совсем не случайно. У меня всегда ездил дедушка, мой крестный, и из-за этого я, я сел на мотоцикл тоже. Я хочу продолжить заниматься этим и думаю, что у меня будет большое будущее. Победителей определяли в личном и общекомандном зачетах. В итоге яркой захватывающей гонки первое место заняла сборная Славянска на Кубани. Второе и третье места получили город Крымск и станица Выселки. Герой нашего сюжета Данил Завалиев не вошел в пятерку лидеров в своей возрастной группе. Но мальчик уверен, что в будущем ему удастся достичь немалых высот в мотоспорте. Рузанна Ефремян, Георгий Калинин, Александра Тимовская. Программа «События».